Здравствуйте. Меня зовут Иосиф Абрамович Хусенский. Когда-то давно, в 70-е, 80-е годы прошлого века, я работал врачом-аллергологом скорой помощи. Тогда в рамках педиатрической подстанции городской станции медицинской помощи Ленинграда существовала такая специализированная реанимационно-аллергологическая бригада скорой помощи для лечения детей, больных бронхиальной астмой на дому. Работая врачом скорой помощи, мне по долгу службы приходилось в основном лечить детей в приступе бронхиальной астмы. Обычно педиатр за всю свою 20-30-летнюю карьеру сталкивается с 20-30 подобными детьми, и то чаще в стадии ремиссии. Мне же за 15 лет работы врачом скорой помощи довелось пролечить на дому несколько тысяч детей во время приступа бронхиальной астмы в возрасте от года до 14 лет. Изучение истории болезни этих детей показало следующее. До установления диагноза бронхиальная астма у ребенка врачи хроническую болезнь и обострение ее в виде приступа удушья лечат как острое инфекционное заболевание бронхов, и бронхиты и пневмонии лечат большими дозами антибиотиков и гормонов, чаще в инфекционном стационаре. Второе. Позднее установление у ребенка бронхиальной астмы, как правило, приводит к гормональной зависимости в будущем. И третье. Если ребенок перенес несколько госпитализаций в инфекционный стационар, у него формируется тяжелая и необратимая форма болезни. Единственная возможность избежать этих неприятностей и самый простой способ – это своевременно установить у ребенка, часто кашляющего, бронхиальную астму. Помните это. И если ваш ребенок кашляет часто и долго, надо обязательно проверить, нет ли у него уже бронхиальной астмы. Всего хорошего, до свидания.